Зима загнала старателей по домам. Рассовал их приказчик до весны, по работам куда пришлось. А Федюнька по малолетству дома остался. Только ему дома не сладко. Мачеха и вовсе медведицей стала, загрылась на Федюньку. Терпел он, терпел, да и говорит: пойду к деду Ефиму жить. А мачеха что? Провались ты хоть по скакушке своей. Надел тут Федюнька пенишки, шубейку, покрепче затянул и пошел. На улице первым делом парнишки налетели, дразниться стали. Тенька-поскакушка, тенька-поскакушка, скажи про девчонку. Эх вы, несмышленыши. Ты куда? К деду Ефиму. К золотой редьке? Кому редька, мне детка. Далеко ведь, еще заблудишься. Знаю, поди ка дорогу. Ну замерзнешь. Вишь, стужа какая, а у тебя и рукавиц нет. Рукавиц нет, да руки есть, и рукава не отпали. Засуну руки в рукава, только и дела не догадались. Тёньша, ты правда поскакушку в огне видел? И в огне видел, и в дыму видел, может, еще где увижу. Да рассказывать не досуг. Сказал Федюнька, да и зашагал дальше. Детка Ефим жил на самом выезде. Но Федюнька дошагал все ж таки. Вдруг слышит. Глянулся, оглянулся. На дороге снежок крутится, а в нем чуть метлится клубочек. И похож тот клубочек на поскакушку. Федюня за ним, а он того дальше. Глядит в пустоплесе. Посередине пустоплеса береза старая. Клубочек подкатился к этой березе и вокруг нее кружится. Добрался до березы Федюня, видит поскакушку. Веселенько поглядела, усмехнулась ласково, платочка махнула и пошла плясать. Где ей ножку поставить, там трава зеленая да цветы лесные. Поскакушка шире, шире круг берет, сама подрастает, припевать стала. У меня тепло, у меня светло, краснолетечка. А сама волчком, да волчком, сарафанчик пузырем, когда ростом с Федюньку выровнялась, полянка в снегу вовсе большая, жарей, как в самый горячий летний день. Шапочку свою Федюнька давно снял, а поскакушка и говорит: ты, парень, побереги тепло-то, лучше о том подумай, как назад выберешься. Сама завела, сама и выведешь. Ловкий какой! А если мне не досуг? Найдешь время, я подожду. Возьми-ка лучше лопатку, она тебя в снегу согреет и домой выведет. Да наказывает. Гляди, из рук не выпусти, крепче держи. Да дорогу примечай, назад тебя лопатка не выведет. А ведь придешь весной-то. А как же, непременно прибежим с деткой Ефимом. Как весна, так и мы и тут. Ты тоже приходи поплясать. Не время мне, сам уж пляши, а детка Ефим пусть притопывает. Какая у тебя работа? Не видишь, зимой лето делаю, а таких работничков, как ты, забавляю. Думаешь, легко? Сама засмеялась, вертнулась волчком и платочком махнула, как свистнула. И девочки нет, и полянки нет. На другой день дед Ефим с Федюнькой раздобыли лыжи у знакомого охотника, сходили до места. Вовсе повеселел дедка Ефим. Сдал он золотых таракашков тайному купцу и прожили ту зиму безбедно.